Всем привет! И сегодня мы посмотрим такой расклад, как стучит, гремит, дверь откроет и сердце успокоит. Здесь ничего конкретного не загадывайте, просто подумайте о себе любимой или любимом и задайтесь этим вопросом. Сроки здесь тоже загадывать абсолютно не надо. Ну, я бы сказала, данный расклад, как правило, отыгрывается недели за две. У кого-то может быть, конечно, чуть раньше, у кого-то может быть немножечко с затяжкой. То есть все-таки, если мы говорим по срокам, ну, максимум это месяц. И то крайне редко, все же быстрее. Ну и, конечно, вдруг, если у нас выйдет что-то не очень хорошее, ни в коем случае не расстраивайтесь. Как минимум вы будете предупреждены. Ну что, приступаем. Стучит. Ой, стучит вам какое-то состояние апатии, что-то ничего особо не хочется. Притом все-таки, видите, здесь золотая-то рыбка, щука точнее, да, то есть пытается заманить, да, то есть пытается что-то предложить, но что-то вас это не особо затрагивает, не очень вередит ваше сердечко. Ну, давайте посмотрим дальше. Притом, смотрите, опять-таки, у кого-то это может быть действительно, когда вам будут привносить какие-то предложения, да, то есть, но по тем или иным причинам они вас не заинтересуют, а у кого-то в более негативном аспекте это все-таки, да, то самое состояние апатии, когда ничего особо не хочется, ни к чему особо не стремишься. Но, тем не менее, могу сказать, что все же, да, то есть здесь вы довольно-таки быстро из этого состояния апатии выйдете и начнете активно целеустремленно двигаться. Либо же, да, то есть здесь вас какой-то человек может, если вот здесь не интересное предложение, то вот здесь может быть очень даже интересное такое предложение, которое вас прям вот так вот стряхнет в хорошем смысле, и вы начинаете что-то изучать, куда-то двигаться, чем-то заниматься. Притом здесь, понимаете, у вас как все одновременно будет гореть в руках. Все сферы жизни, они заинтересованы. Кроме того, по шестерке пентаклей, если вы мужчина, то вы будете обращаться за помощью к некой барышне, женщине, за какой-то поддержкой, да, то есть либо помощью, да, то есть может с кем-то, чтобы свела. Если вы женщина, то это к вам придет некий мужчина о чем-то вас просить. А если он в чем-то виноват, то это может быть, что да, действительно прийти просить о помощи. Ой, о прощении. Гремит. Угу. Гремит паж жезлов. Легкое, приятное общение, такая активность, да, то есть когда действительно глаз горит, что-то интересует, но при этом это не что-то крупное, да, то есть довольно-таки, ну, рутинным, обыденным нет, все-таки не назову, это что-то интересненькое, но не крупное, наверное, вот так вот хочется больше сказать. Угу. Угу. Но смотрите, да, то есть так как у нас дальше все-таки идет рыцарь пентаклей, а вот рыцарь пентаклей как раз-таки нам говорит о обыденности, да, то есть то, чем мы занимаемся стабильно, да, то есть что для нас привычно, но так как здесь у нас паж жезлов, хочется сказать, что вы одно и то же, то, что делали много раз, будете сейчас делать не просто так, а вот как-то немножечко с огоньком, задоринкой, с каким-то позитивным, прекрасным, хорошим настроением. Кстати, по пажу пентаклей могу сказать, и здесь шестерка пентаклей, вот в финансовом плане что-то у вас прям-таки идет очень даже хорошо, и если были до этого какие-то колебательные моменты, то они как выравниваются. Кстати, смотрите, по карте справедливость, это действительно, когда либо в чем-то справедливость восторжествует, и вас это порадует, а у кого-то это могут быть такие, как беготня, хождение по финансовым, допустим, вопросам, либо по государственным инстанциям. Но в любом случае, если это так, своего вы добьетесь обязательно, то, что нужно, вы сделаете. Да, это займет время, но это не будет вам сильно трепать нервы, да, то есть это когда вы постепенно, планомерно разбиваете и стремитесь, делаете, и оно четко, ровно, вот как вы запланировали, так и идет, да, то есть и плюсом оно приносит все-таки какого-то легкого позитивного общения. Кстати, когда вы будете ходить, да, то есть по каким
каким-то бумажным инстанциям или госучреждениям. Вот здесь можете встретиться с какой-то личностью, да, то есть это не любовная сфера, нет, но с этой личностью вы будете как-то на одной волне, приятно, легко, интересно общаться. Так, стучит, гремит, дверь откроет. Дверь откроют какие-то мечтания, фантазии, да, то есть немножечко может быть такая, как оторванность от реальности, когда мы немного будем витать в облаках. Ну, давайте добавим. Угу. Ну, смотрите, для кого-то, кстати, это может быть общение с неким мужчиной, но почему-то пока на расстоянии. Либо это может быть такое общение с мужчиной, который вас интересует, но, знаете, как немножечко еще вот этот вот, как... мечтаете, чтобы было лучше, да, то есть, к примеру, если между вами нету, да, то есть, там, чтобы он там вами заинтересовался, либо мечтаете, если между вами там немного были разногласия, чтобы наладилось, чтобы было что-то вот более прекрасное. Если мы будем говорить не о любовной сфере, да, то есть, то здесь действительно, да, то есть, общение приятное, хорошее, но оно вот, ну, скажем, есть рамки, да, то есть, которые не дают выходить там за какие-то границы. Кроме того, все же от этого мужчины идут у вас какие-то положительные известия. Может быть, вы узнаете, что у него предстоит какое-то торжество, и не исключено, что он вас на это торжество как позовет, пригласит, да, то есть для кого-то это, если вы, допустим, организуете какое-то торжество, какое-то мероприятие, вы можете приглашать некого человека, который, к примеру, сейчас находится далеко. Если мы не будем отталкиваться от торжества, да, то есть вот здесь могу сказать, что через вот этого мужчину, да, то есть в вашей жизни произойдет что-то прям такое приятное, яркое, радующее, прям, ну вот хочется сказать, практически как по шестерке жезлов, да, то есть, ну, немножечко меньше, да, то есть, и вот здесь, когда эта радость происходит, вас поддерживают, да, то есть, вот когда что-то хорошее произошло, и рядом есть люди, которые искренне за нас радуются, которые на самом деле сердечно нас поздравляют. Это же тоже круто, да, то есть это один из таких прекрасных моментов. Так, хорошо. Ну и чем же сердце успокоится? Ой, рыцарь мечей, да, то есть, ну, смотрите, здесь для кого-то это может быть то, что какие-то будут резкие, неожиданные изменения в планах, но так как позиция сердца успокоится, эти планы хоть и поменяются, и где-то немножко вас заставят понервничать, но в любом случае это когда не было бы счастья, да несчастье помогло, да, то есть от перестроения ваших планов все пойдет более как-то для вас благополучно, да, то есть более, может, гладко, более правильно. Так. Угу. Ой, ну, прекрасно. Смотрите. Чем сердце успокоится? Ну, во-первых, у кого-то, кстати, это также, помимо перемены планов, да, то есть может быть момент, когда такой авантюрный дух, да, то есть когда хочется совершить что-то такое этакое. И, в принципе, можно себе позволить. У кого-то это, скажем так, что-то такое немножечко экстремальное. Главное, не переборщите, чтобы это не было с лихвой. Кроме того, все-таки по десятке пентаклей, ну, во-первых, это как прекрасное финансовое положение, состояние, да, то есть кроме того, десятка пентаклей нам также говорит о семье, семейственности, да, то есть и в большей степени это даже там не муж, жена, это такое, как кровные родственники. Если нет кровных родственников, то это те люди, которые вас воспринимают как члена своей семьи, и где вы чувствуете себя действительно как дома, да, то есть, кроме того, все-таки у нас выпадает карта влюбленные, да, то есть в любви тоже будет все прекрасно, любовь она будет, особенно для тех, кто не представлял, да, то есть, ну вот никого нету, а тут бах, и резко кто-то появляется, да, то есть прям таки неожиданно, а у кого есть
есть уже ваша половина, ну, смотрите, может, конечно, немножечко вас заставить понервничать, может где-то придираться, может быть, у кого-то будут такие моменты как бы ревности, да, то есть, но, тем не менее, к чему вы приходите? Да, к примирению, к налаживанию, к тому, что все классно и замечательно. Ну что ж, в принципе, у нас сегодня был приятный, легкий, позитивный расклад, негативного у нас тут практически и нет. Ну, мелкие перемены планов, да, то есть, ну, или дух авантюризма, это далеко неплохо. Конечно, я вам всем желаю, чтобы в вашей жизни было как можно больше позитива, счастья и радости. Пока-пока, до новых встреч!